И только благодаря оперативной и слаженной работе полиции в кратчайшие сроки удалось обезвредить банду, занимавшуюся угонами мотоциклов. Здесь особо хотелось бы отметить работу полицейских Центрального района. Ты меня чекистом сдал. Чего глаза-то отводишь? Больше некому. Ты убийца. И Семенчук твой тоже. Так, ребята, прекращай, сейчас полицию вызову. Ребята, вы не поняли? Мы ж менты, Андрей!